Хо-хо-хо! Детишки, здравствуйте! С вами Дедушка. Как? Правильно, Мороз. Ну вот и пришло время зимних праздников. Я думаю, вместо поздравления расскажу-ка я вам лучше сказочку. Хо-хо-хо! Люблю Новый год! Идешь ночью, крикнешь «С Новым годом!» тебе в ответ. С новым счастьем! А в будний день крикнешь «С понедельником!» тебе в ответ. Иди нахуй! Давайте же посмотрим на этот чудесный праздник. Дедушка, Дедушка Мороз, я хочу на Новый год большую красную пожарную машину. Ну ладно. Ты не задумывался, почему Санта-Клаусу собирать подарки помогают эльфы, а Деду Морозу нет? Потому что... Дед Мороз! За Орду! Здравствуй, мальчик, ты один дома? Да, дедушка. Ну, тогда расскажи мне стишок. А я не знаю стишков, дедушка. Ну, тогда спой песенку. Я не умею. Ну, свистни тогда. Я не умею свистеть, дедушка. Ну, мальчик, это же так просто. Берешь два пальца, засовываешь их в рот и... Мне! Папа, папа, а почему ты так высоко вкусняшки повесил? Это, чтоб ты их до Нового года не съел. Так что ж мне теперь серпантины жрать? Мама, мама, ёлка горит! Сынок, не горит, а сияет. Мама, мама, шторы сияют! Посмотрите внимательно на фотографию Бен Ладена. Теперь вы понимаете, где Дед Мороз прячется летом. Дедушка Мороз? Ну ты... Да хватит, блядь. Чувак, ты же камом блюешь. Ему уже да, он уже желудками своими блюет. Как плохо. На елку еще попрыгай. Эпик, блядь.